Всем привет! В ремонте акустика Jet Balance. Дефект? Гудит сабвуфер. Демонстрирую дефект. Сразу после включения из сабвуфера раздается гул. Гул частотой 100 Гц. Специально запустил спектроанализатор, чтобы не было споров 50 это Гц или 100. Разберем и посмотрим, в чем проблема. Обычно подобный дефект в акустике бывает из-за неисправности сглаживающих конденсаторов блока питания. Блок питания здесь применен классический, с понижающим трансформатором и диодным мостом. В случае выхода из строя сглаживающих конденсаторов блока питания, на колонке будут проходить пульсации, из-за чего мы и можем слышать постоянный гул на колонках. Один из двух сглаживающих конденсаторов вспух. Заменю оба конденсатора, чтобы не ждать, пока вспухнет второй. А также для того, чтобы параметры обеих цепей питания были идентичными. Выкручиваю винты и вынимаю плату электроники. Конденсатор заменю на номинал 3300 микрофарад на 25 вольт. С завода были установлены конденсаторы номиналом 2200 микрофарад на 25 вольт. Конденсаторы повышенного номинала положительно скажутся на качестве питания. Будет меньше пульсаций, особенно при работе блока питания под нагрузкой и максимальным уровнем звука. Перед заменой конденсаторов обратил внимание на микросхему усилитель звука и обнаружился неприятный момент. На корпусе микросхемы явный дефект – прогар. Попросту говоря, микросхема сгорела. Микросхема TDA-2030A. Очень часто используется в акустике бюджетного и среднего классов. В данной акустике микросхема работает на динамик сабвуфера. Неисправную микросхему нужно будет заменить. Главной причиной дефекта сабвуфера является неисправность этой микросхемы. Новой микросхемы под замену нет. Заказывать с Китая не вариант, так как слишком затянутся сроки ремонта. С разборки нашел вот такую микросхему. TDA-2030A. Неизвестно, рабочая она или нет, но явных дефектов на корпусе микросхемы нет. Установлю ее вместо явно неисправной микросхемы. Сначала меняю сглаживающие конденсаторы блока питания. Перед установкой потенциально исправной микросхемы проверяю выводы на короткое замыкание. Короткого замыкания нет. Возможно, микросхема исправна. Выкручиваю крепление микросхемы. Выпаиваю и извлекаю неисправную микросхему. Почему подобное случилось с микросхемой, сказать трудно. Возможно, из-за вспухшего конденсатора и возникшего вследствие этого перекоса по напряжению. Например, питание под нагрузкой по положительной цепи было 16 вольт, а по отрицательной цепи 10 вольт. Может быть, это как-то сказалось на режиме работы микросхемы, хотя наверняка не скажешь. Также, возможно, микросхема вышла из строя от банального перегрева и с неисправностью конденсатора никак не связана. На потенциально исправную микросхему перед установкой нанес немного термопасты. Посадочное место радиатора очистил от старой термопасты. Микросхема впаяна. Перед первым включением отключил провод динамика. Сделал это на случай наличия на выходе микросхемы постоянного напряжения, так как я не знаю, микросхема рабочая или нет. Включаю. Проверяю наличие постоянного напряжения на выходе для динамика. Напряжение по нулям. Можно подключить динамик.
Из динамика также раздается гул, как и в начале нашего ремонта. Напряжение питания при включении проседает, а микросхема и радиатор очень сильно нагреваются, даже когда динамик отключен. Скорее всего, наша микросхема неисправна. Нашел еще одну такую же микросхему на плате с разборки TDA2030A. Установил ее. Точно так же проверяю наличие постоянной составляющей на выходе для динамика. Напряжения нет. Отлично. Подключаю динамик и включаю. Теперь никакого гула. Подал сигнал от тестовой колонки, подключенной к системнику. Звук сабвуфера есть. Регулировки все работают. Значит, микросхема исправная. Отлично. Сабвуфер уже собран. Подключил напрямую к выходу звуковой карты системного блока. Проверяю выходы для сателлитных колонок. Первый канал работает. Второй канал тоже работает. Работоспособность акустики восстановлена. Протестирую в режиме максимальной нагрузки, и на этом ремонт считаю завершенным. На этом у меня все. Спасибо всем за внимание и до новых встреч!